Здравствуйте всем, дорогие мои друзья, с вами Дракула X5. Сегодня мы будем опять рисовать на доске. Сегодня я буду вам показывать, как я рисую птицу Angry Birds. Приступим. Для этого нам понадобится красный маркер, черный маркер, ну и, как я понял, зеленый. Так, начинаем. Чтобы нарисовать тело, нам понадобится что-нибудь круглое, тарелочка или что-нибудь еще, или обвести просто лист. Теперь нам надо обвести, сейчас я фломастер открою, обвести, у меня тут неровно. Вот, я обвел, у меня такой круг получился. Вот, такой круг. Так, теперь, как у птицы, вот есть вот этот вот уголок. Ой, сейчас я стиру. Неправильно там вышло. Вот. Ну, вот такой у меня хохолок. Вот. Теперь нам надо нарисовать клюв. Так, я вот совсем не подумал, но пофиг. Так. Ой. Такс. Ой, что я делаю? Такс. У меня... Ой, зачем я рот рисую, если у меня клюв? Такс. Такс, вот тут тоже. Клюв подправить надо. Так, где? Где мы? А, вот. Вот. Хвост. Не забудь. Клюв. Это у меня не получается. Ой! Вот. Ну, такой у нас как-то получился. Сейчас. Вот такой.
Красиво, да? Спасибо, что смотрели видео. Всем пока.